Смотри. Твою мать. Ё-моё! Ёбаный в рот. Ёб твою мать. Руби ему. Вот так, вот. Вот тише, тормози. Вот так вот, я сказал, сейчас будет, блядь. Этот еще полез. Ну да, то есть по напряжению. Тогда в районе 4-5. Хорошо. Что делает ты, придурок-то? Идиот ебаный, блядь. Че ты правда все мне пытаешь? Опа! Ой-ой-ой, тормози. Ой-ой-ой, тормози. Слушай, человек-то жив, нет? Помочь, может, надо, ё-моё. Это понимает? Значит, надо и там строить. Ой, смотри, что делать. Что это с ним? Ты что делаешь?